Тусилен. Это препарат, это капли, стоят они $12,5, или в пересчете на гривну, производство Украина, в моей компании «Тибетская формула» мы его сделали. Данный препарат я рекомендую использовать в виде капель для лечения сухого кашля. Чем отличается сухой кашель и кашель влажный или мокрый? Мокрый кашель — это кашель, спровоцированный с отхаркивающим эффектом, обычно свойственен заболеваниям вирусного порядка, но существует и сухой кашель. Это кашель при астме, кашель аллергический, кашель сердечный, кашель, который возникает на фоне заболеваний пылевой аллергии, на фоне нервных состояний, при сердечной астме и так далее. И человек вынужден искать возможности уменьшить такие рефлексы кашля, и для этого необходимы препараты, которые будут уменьшать такие рефлексы. И мы создали такой препарат для сухого кашля — Тусилен. Рекомендую принимать астматикам, людям, у которых есть аллергия непонятного или невозможного происхождения, на пыль или работа какая-либо, есть нервные состояния, которые стимулируют кашель.